Здравствуйте, меня зовут Елена Чеброва, я дизайнер, и я со своей командой занималась дизайном интерьера, в котором вы сейчас находитесь. Я хочу сегодня рассказать вам историю создания внешнего вида этого камина. Сейчас, глядя на него, сложно предположить, что когда-то он имел совершенно другой внешний вид. Тем не менее, выглядел совершенно иначе. Этот дом приобретался достаточно давно, порядка 20 лет назад, и камин здесь уже существовал. И одной из задач, которые мы решали вместе с моей командой, была задача адаптировать существующий камин под наш новый интерьер, поскольку старый в него совершенно не вписывался. Старый камин был облицован клинкерным кирпичом, и задача была следующая: изменить его внешний вид, но не менять конструкцию старого камина. Хочу отметить, что и топка, и дымоход, который был заново оштукатурен, и плита, которую вы видите на полу, полка каменная, это все элементы старого камина. Задача была непростая, я бы даже сказала, сложная была задача, и нам в решении ее помогли специалисты компании «Керамика Декор». Мы пригласили их на объект, приехали приятные молодые люди, привезли оборудование, привезли варианты отделочных материалов, и мы смогли уже непосредственно на месте выбрать тот вариант, который нам подходил наиболее соответствовал нашему интерьеру, освещению. То есть мы выбирали все это на месте, что было очень удобно. Наша работа складывалась следующим образом. После того, как были сняты замеры, нам предоставили несколько вариантов 3D-моделей. Было очень удобно выбирать, все было очень наглядно. И нас устроил один из предоставленных прототипов, который и был воплощен в жизнь. Сейчас вы можете оценить результаты нашего сотрудничества, плодотворного. Мы очень довольны результатом, заказчики также довольны результатом. Мы надеемся на дальнейшее сотрудничество с компанией «Керамика Декор», и с удовольствием я буду рекомендовать их своим коллегам. Спасибо.